Всем привет, на канале Ксюша. Сегодня есть мое видео, что я беру своей Эмили с собой в поездку до аэропорта. Кто еще не знает, у меня есть бэби-фон Эмили. Вот она играет с веревочкой. Сейчас вам покажу, что я ей возьму с собой в поездку. Первое, в чем она будет, возможно, она будет либо же в таком вот костюмчике-песочнике, либо же будет вот в такой юбочке, джинсовой маечке, цветочек, такой накидочкой, ну, с ремешками, естественно, и в повязочке, таким, повязочке, шарфиком. Ну, шарфик будет в любом, либо же она будет в песочнике, либо в этом, но все равно будет в шарфике, потому что холодно будет. Ну, я знаю, хотя лето, но вечер, 20 градусов тепла. В принципе, это нормально, но все равно. Куртку, потому что нам придется заходить в машину, и поэтому я беру куртку. И шапку. Шапка, кофта, куртка, шапка, курточка и памперсы. Памперсы я беру 3 пары. На Эмили памперса не будет. Поскольку я беру очень много, мне кажется. Я беру всего лишь 5 часов поездочка. Я беру 3 памперса и еще беру горшок, соска, простыня. Это ей на кроватку. Кроватка, ну такой матрасик. Одеялка для нее. Портфельчик, в котором будут некоторые вещи. Здесь у нас лежит тряпочка, которую вытирать или ротик, или же, если она обольется, берет бутылочки. Носочечки обязательно я беру, и с котяточками. И это все я положила в маленькие кармашки. Маленькие кармашки, не бази. Это я привезла из Италии, да. И вот такая вот переносочка удобненькая. Я беру ее, чтобы, как сказать вам, помягче, даже не помягче, помягче, чтобы Эмили переносить. Конечно, это делать я не смогу. Очень удобно, конечно, ей, возможно, будет немного некомфортно, но все же я буду вот так вот нести. Ну, конечно, не так. Эмили, не знаю как, я ее как-нибудь так сажу, чтобы она не упала. А ручки ее будут вот так, я смогу ее нормально нести. Ой, чуть не упала. Я беру ее игрушечки. Кстати, вот здесь у меня тоже такая маленькая быстрее. И мотасик. Ну, мотасика у меня нет, я мягко. Беру для Эмили, наверное, ее куколку маленькую, значит, там. Эмили просто не спала, недавно проснулась. И вот поэтому я решила видео снять. Вот такой вот девочка. Она очень любит с ней играться. Вот такой вот помпончик. Это с шапочки, но она очень-очень любит с ней играться. Особенно я люблю с ней играться. Ну и это все вещи, которые я беру для Эмили. А сейчас вам покажу, как я все упакую. Первое, естественно, упаковать нужно. Все буду упаковывать в такой вот папель. Все это не все, а только некоторые вещи. Некоторые вещи, как, допустим, кроватку я упаковывать не буду. И, наверное, мотасик. Настилочку тоже упаковывать не буду. Еще будет подушечка в виде сердечка маленькая. Я ее тоже упаковывать не буду. И одеяло упаковывать не буду. Одежда. Наверное, одежда, только я упакую памперсы. У меня есть вот на Эмили памперс, и я беру хотя, наверное, на Эмили не будет памперса. Потому что, возможно, и будет, если она будет в песочнике. Я, наверное, одену. А даже если она будет в юбочке, я тоже, возможно, и даже и памперс. Потому что
чтобы, ну, она не бросится в машину. Так, памперсы я сразу упакую. Упаковывать памперсы мы будем на самый низ. Вот таким вот образом. Я наоборот застегнула. Вот таким вот образом мы их упаковываем. У нас немного таких, но 3 штучки довольно много. Вложу их. Можно даже не обязательно именно так. Или же можно положить вместо какого-то матраса на вашу кроватку. Довольно. Но лучше нет, так не делать, как я вам только что сказала. Лучше просто вот так вот упаковать. Так будет удобнее. Потому что вам придется доставать памперсы и все на банку. Придется все это переделывать. И поэтому просто положите обычно. Конечно, не занимает много места, но ничего. Эмили пойдет, поедет. Одежду я не упаковываю. Эмили поедет, я ее принесу в ее носилке. Такой вот, колясочка, как бы. С ней будет игрушечка и шнурочек, который она тоже любит. Возможно, я даже пришнурую игрушечку на шнурочек, как я это все показываю на видео. И Эмили вообще лежит. Здесь она лежит сразу у нас. Конечно, я еду не скоро, но все. Одежду какую-то я все-таки упакую, потому что я не все буду брать. Ну и дальше остается только упаковать самые главные вещи. Это, как самые главные, это горшочек. Он довольно много места занимает, но у нас только 2 вещи, поэтому мы не жалеем. И здесь будет еще бутылочка воды, чтобы переливать сосочку. И, наверное, какая-то либо же песочник, котеночек, который я называю песочник, котеночек, или же вот этот сам котеночек. Если она будет именно котеночка, вот это она будет памперсик, котеночка, и вот такой вот здесь вот порядок. Продемонстрирую, как на ней это будет смотреться. Я очень люблю, ее одевает, она такая милашечка. Вот. Красотка. Не правда ли красоточка моя? Ну и это все. Сейчас я, допустим, упакую именно наш. Хотя я не уверена. Наверное, все. Вы оставляете место, сколько здесь будет. Если у вас много места, вы не спешите радоваться или же залаживать его какими-то ненужными вещами. Или просто, зачем вы просто потом, поскольку в машине будет не так холодно, вы просто вот эту шапочку когда-нибудь спрячете и кофточку тоже самое сделаете упаковочку. Как бы я сейчас упакую, потому что Эмили, в принципе, уже ее не оденет. Только мы сегодня сходим еще на прогулку. Но, наверное, все-таки я ее не буду одевать курточку, потому что, да, уже никакое время нет на прогулку. Уже 9 час, я знаю. 8 полдня. Поэтому мы сейчас ходим, потому что Эмили обязательно нужно дышать воздухом свежим. Ну, это все. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Кстати, если вы обязательно подпишетесь, то нажмите на колокольчик, чтобы вы получали оповещения самыми первыми. Ну и до скорых встреч. Пока-пока.